Добрый день, вас приветствует комиссионный магазин «Империя». Мы находимся в городе Магнитогорске по адресу Карла Маркса 220, либо Ленина 17/1. Сегодня на продажу к нам поступил вот такой холодильник. Называется он «Атлант». Высота его 2 метра. Здесь два компрессора, ширина и глубина по 60 сантиметров. Выглядит он превосходно. Единственный минус – немного пожелтели ручки пластиковые, вы видите. Но это на работу никак не влияет. Обратим внимание на уплотнители. Здесь он... Уплотнители прилегают все замечательно. Герметичность холодильника не нарушена. Этот холодильник прибыл к нам в рабочем состоянии, его никто не ремонтировал, то есть как завод-изготовитель сделал, все нормативы здесь заводские. Это очень хороший плюс и говорит о том, что все-таки холодильники Атлант, несмотря ни на что, они остаются брендовыми холодильниками, потому как они очень долго, хорошо, качественно работают и морозят. Но сейчас пытаюсь передать цвет его, он здесь у нас такой, как мраморный. Это достаточно интересный такой вариант, смотришь на него, он серебро, мраморная. Ну и посмотрим, как же выглядит холодильник внутри. А внутри у нас, вы видите, что полностью комплектация, дополнительная комплектация еще здесь у нас для бутылочек. Мне тоже очень нравится. Здесь у нас все балкончики, все на месте и все в хорошем состоянии. Уплотнители также прилегают хорошо и мягенькие, я уже говорила. Ну, сколов здесь никаких нет. Конечно же, следы пользования есть, небольшие царапки, но это здесь не особо видно. На стекле есть, потому как ставили, двигали, и поэтому немножко есть такое поцарапанное. Но это на работу, опять же, никак не влияет. И обратите внимание, морозильная камера 3 отдела. Тоже полностью все здесь в комплекте. Это тоже очень приятно и эстетично выглядит он красиво, и работает он замечательно. Еще раз повторюсь, здесь 2 компрессора. Ну и по уплотнителям вы видите, что они мягенькие и хорошо прилегают. Сейчас я это покажу. Вы видите, что вот он, я его дверь прикрыла, и вы видите, как он закрывается. Ну и здесь то же самое. Сейчас покажу. Герметичность холодильника не нарушена. Холодильники Атлант. Это холодильники Атлант. На самом деле это качество очень хорошее. Если заинтересовал товар, то мы ждем вас за покупками на Карла Маркса 220, либо Ленина 17/1. Всем удачного дня, хорошего настроения, здоровья и офигенной прибыли всем. Всем пока-пока.